Привет, ребята! Сегодня речь пойдет о вот этой машинке, как и весь канал. Именно о чем это по ходовой, короче, появились стуки. Ну, не то, что стуки, но что-то цокает по ямам. Ну, короче, неприятные звуки, скажем так. Подъехал я, короче, на сервис, думаю уже посмотреть, сделать диагностику, поднять на подъемник, посмотреть, что по ней и что по цене. Кому интересно, все будет в этом видео дальше рассказано, показано и заменено. Тем более хочу вам показать, сколько стоят запчасти на данный автомобиль именно по ходовой, потому что в любом случае я там что-то буду менять. Если получится, также добавлю видео, как было до замены и после замены. Так что видео, думаю, будет интересным. По ходовой конкретно, так сказать, цокает по передней части, сзади ничего нету. Спереди, с правой стороны, получается, у меня там, если не ошибаюсь, так скажем, на слух или уже по опыту скажу, может быть, что рычаг или какие-то салимблоки. Ну, здесь получается один рычаг, нижний, получается, и верхнего походу нету, так как это ходовая от цешки. Да, один нижний, дальше уже идет тяга от рулевой рейки, и больше здесь по ходовой такого особенного ничего нету. Или два рычага, я могу ошибаться, потому что я уже не помню. Последний раз поднимал ее на подъемник где-то месяцев 3 назад, но особое внимание не заострял на ходовой. По левой стороне также цокает, но я не знаю. Ну, мое предположение, что также может быть какая-то Z-ка там пошла. Цена Z-ки на данный момент колебается от $12 до $20 за штуку. Ну, в принципе, это недорого относительно, ну, скажем, той же Ешки. Там запчасти, ну, на порядок дороже идут. Что еще хотел бы к этому добавить? Это то, что у меня, ну, случилось такое, что и с одной стороны, и с другой стороны цокает. То есть одинаково. Нету, что с правой сильнее или с левой там. Поэтому мне, ну, блин, стало интересно, почему, ну, одинаково, как, блин, может поломаться и там все одинаково. Но сейчас диагностика покажет, подъемник еще пока что занят. Я, ну, ожидаю своей очереди, думаю, в порядке там получаса у меня получится, ну, там заехать и посмотреть. Итак, ребят, ну вот что я хотел вам показать при езде по кочкам. Получаются вот такие звуки. Сегодня на диагностике показало, что это Z-ки. Вот они издают вот такие звуки. Кажется, что прям вся ходовая полностью поломанная. Вот. Это по плохой дороге. Слышны звуки. Ну, стуки, звуки. Короче, вот так ходовая себя ведет. Еще по этим Z-кам. Сегодня я думал их уже поменять, но не получилось, так как не было запчастей здесь, в этом районе, где я, ну, проживаю, нахожусь. Надо ехать в другой район, чтобы их найти. Но сегодня я не успел, потому что полдня просидел в очереди. И вот так у меня получилось, что диагностику, скажем, сделал, проверил ходовую. Именно чтобы поменять, не поменял. Я думаю, это уже на завтра поменяется и будет все окей. Если не завтра, уже на днях. Я думал, что, ну, в принципе, что-то серьезное. А так как это Z-ки, ну, они, в принципе, почти ни на что не влияют. И
состояние у них, ну, не то что убитое, а, ну, одна с водительской стороны пошатанная, уже так нормально. А с пассажирской стороны, ну, вроде бы еще может быть, но я решил поменять обе, потому что, сами понимаете, поменяешь одну сегодня, завтра надо другую, и за ремонт надо каждый раз платить. Я думаю, поменяю обе сразу, и в дальнейшем, в ближайшее время у меня проблем с этим не возникнет. Так что, так уже и быть. В принципе, вот какие, скажем, поломки у меня, ну, выскочили за полгода, как я владею этой машиной. Ну вот, еще послушайте, у кого будут такие звуки. Но они не сильные такие, но все равно вот такие, то знаете, это, ну, скорее всего, Z-ки. Конечно, может быть все что угодно, но быстрее всего, как в моем случае, это Z. И в принципе вот все. У кого есть там еще какие-то вопросы относительно Z-ок, задавайте в комментариях. Еще могу добавить, что то, что их цена колебается в районе $10. Я думаю, это, ну, вообще не деньги за полгода езды, и проблем никаких не возникало. Так что всем удачи. Понравилось видео, ставляй лайк, подписывайся на канал, оставляй колокольчик включенным, потому что у меня видео выходит регулярно. И для того, чтобы не пропустить следующий выпуск, надо поставить колокольчик. Все, всем удачи!